Що, що, що з економікою. Економікою. Вітання. Ви слухаєте подкаст що з економікою. В студії ведучі Юлія Мінчева з Вокс Україн. І Андрій з Центр економічної стратегії. Раз на тиждень ми беремо якусь актуальну тему з економічного життя, яка нас дивує або вражає, або вартує обговорення, і з'ясовуємо, що з нею відбувається сьогодні. В нас в гостях Дмитро Скорняков, він генеральний директор Агроголтинку Харфіст, і ми будемо говорити про ситуацію на агроринку. Минулого тижня було багато таких сенсаційних і супер дивуючих ідей від Кабінету міністрів, зокрема, а ну і взагалі ви можливо бачили точно бачили ціни на продукти харчування в супермаркетах і, можливо, бачили дискусію стосовно того в засобах масової інформації. Тому ми поговоримо, що відбувається на цьому ринку сьогодні, наступні півгодини. Дмитрий, взагали как вы оцениваете вплив коронакризиса в минулом роте на аграрный сектор? Кто наибольше пострадал и кто выиграл вид ну, подвышенного запата, возможно, на аграрный продукт? Добрый день. Спасибо за вопрос. На самом деле, если говорить, кто пострадал, кто выиграл, наверное, аграрная отрасль ⁇ одна из тех, где, в принципе, меньше всего, наверное, коронавирус коснулся. Да, были, конечно, риски, они до сих пор остаются, если у тебя. Ну, современное аграрное производство это очень интенсивное. Малое количество человек работает на большом количестве гектаров. И большой риск, если у тебя выпадает с коронавирусом там, вся, условно говоря, бригада, то ты в сроке не можешь провести операцию. А в сельском хозяйстве, ну, все знают поговорку, день, год кормят. Да? То есть ты не провел операцию и все, и ты как бы очень сильно страдаешь. Но по сравнению с другими отраслями, там, например, рестораны, я не знаю, магазины какие-то, ну, нам, конечно, жаловаться грех. То есть нас это все в меньшей степени коснулось. Что касается, что касается спроса, то на самом деле сначала все было очень плохо. Цены были просто ниже плинтуса. Они были там... Ну, у, многие компании бы сработали в убыток, если бы работали по ценам, которые были в конце прошлого года. То есть кукуруза, я помню, опускалась меньше 150 долларов за тонну. Соответственно, многие компании продавали там форварды по этим ценам и так далее. Но потом получился эффект отложенного спроса. То есть, скажем так, все страны, они сначала доели свои запасы, а потом резко вышли на рынок и потребовали продукцию. И цены взлетели, конечно, до, так, на моей памяти, таких цен Не була, я працюю вже 10 років в агро. Ну, а от те підвищення ціни, яке зараз відбувається, воно, я так розумію, воно спровоковано цим зовнішнім попитом. І Куди взагалі зараз українські ем, аграрні, сільськогосподарські продукції, вона перш за все, тим ваша продукція? Куди ви постачаєте? Ну, наша продукція, якщо говорити конкретно про нашу компанію, ми поставляємо багато в Арабські країни, в Ізраїль. Очень интересный. И Израиль, и Арабы да, у нас покупают. <связать> <связать> вот. Много поставляем в Испанию, в Италию. Дело в том, что у нас основной рабочий порт это все-таки Мариуполь, в связи с тем, что большое количество активов там. Это маленькие суда, то есть там больше тонажные не заходят. Соответственно, это. А, ну Турция, конечно. Это все побережье Черного моря и Средиземное. То есть дальше плыть этими судами экономически уже нецелесообразно. Если говорить в целом про Украину, то Украина, конечно, огромное количество поставляет в Китай. И вообще вот этот рост цен, он спровоцирован в первую очередь Китаем. К сожалению, эта страна, с одной стороны, цивилизованная и развитая, а с другой стороны, скажем так, выдающая статистику, которая, как вы знаете, в Советском Союзе говорили, есть ложь, а есть статистика. Вот Китай до сих пор именно такой статистикой, как мне кажется, оперирует. Поэтому Китай показывал всем достаточно большие запасы вот, продукции сельскохозяйственной, а потом оказалось, что этих запасов на самом деле нет. И, соответственно, а плюс у китайцев была большая проблема, АЧС выкосила поголовье свиней, Сейчас они это поголовье активно наращивают, и поэтому с их стороны, со стороны Китая, гигантский спрос на сельхозпродукцию. Ну, а вот вы кажете, что вы все ж таки поставляете больше в арабские страны, в Израиль, в Европу. То есть вот с Китаем какие-то есть особенности торговли, которые там, вам заважают развивать такие отношения? Нет, мы поставляем в Китай тоже. Я просто говорю, что в основном, в связи с тем, что у нас вот этот Порт Мариупольский, который не глубоководный, мы поставляем в эти. Но мы в Китай тоже поставляем. В Китай поставлять сложно достаточно. У них своя сертификация. То есть, например, на ячмень очень много кукурузы они потребляют. Если ты хочешь поставлять на Китай, то ты должен специальную сертификацию проходить. Но за это тебе добавляют к тонне, как правило, 1, 2, 3 доллара ты получаешь сверху за то, что твоя продукция сертифицирована на Китай. А, до речи, вот сейчас очень активно обговаривалась блокада Мариупольского порта. Мало ли это на вашу торговлю, на ваш бизнес? Поймите, а, с 2014 года прошло уже, наверное, 7, 7 лет, да, прошло, правильно? Вот, если бы мы каждый раз обращали внимание на новости, которые там касаются... Керченского, Керченского моста, каких-то возможных угроз со стороны России и так далее. Мы бы давно, дав, давным-давно уже э, стали бы банкротами. Поэтому, ну, знаете, в данном случае э, делай, что можешь, и будь, что будет. Доброе. Я хочу про иншу такую контроверсийную тему, которую вы там в последние пару месяцев на горы рынка, Запитати у нашого спікера нещодавно було ухвалене рішення, точніше так, воно було ухвалене ще минулого року, але цього року підписане з 1 березня введено, це зниження ставки НДС там, для певного ряду агропродукції. І воно мене особисто здивувало те, що це один з небагатьох випадків, коли і Міністерство фінансів, і податкова служба підтримує зниження ставки податку в цілому. А вони це аргументували в першу чергу, що. що це там допоможе вивести сектор стіні, буде боротися с крутками, що це Торкається лише тих, хто працює з внутрішнім ринком, тобто експертири, ні, тому в цілому не так багато тих, хто постраждає від цього рішення, і бюджет буде менше відраховувати там за відшкодуванням ПДВ. Але ми проводили дискусію в Оксі на цю тему з різними гравцями ринку, і в них не було такої злагодженої позиції там щодо цього рішення. Що було цікаво, що ніхто не сказав, що ставку треба піднімати, незважаючи на те, що там були незадоволені, всі сказали, що якщо і треба щось робити. То знижувати тоді на всьому ланцюжку виробництва і для переробників, і для трейдерів, і для там, виробників первинної продукції. А як ви оцінюєте взагалі це рішення? Чи дійсно в ньому є оцей потенціал для боротьби з там, тіньовим сектором? Що ви можете прокоментувати з цього боку? Вы затронули крайне сложный э, вопрос. Вот. Я постараюсь ответить очень коротко, потому что у нас всего полчаса, а я только на эту тему могу час говорить. Первое. Я работал порядка 12 лет в профессио Хаус Куперс и занимался в основном как раз налогами. Я вам авторитетно скажу, что ни в коем случае на скрутки это никак не повлияет. Первое. Второе. К сожалению, взяли иностранный опыт переначали, внедрили внутри, но из-за того, что переначали, получилось все как обычно. Потому что обычно за границей, ну, в развитых странах, они снижают НДС на финальную, на готовую продукцию. А у нас снизили, на часть цепочки, но на не на последнюю продукцию, не на финальную, да, которую уже потребитель покупает, а на ту, которую покупают переработчик. То есть, вот почему сейчас мукомолы все взвыли от а этого. Потому что они 20% платят, а им входит 14%. Из-за этого у них возникают очень большие проблемы и реально а, убытки. То есть, если понижать ставку, ее надо понижать либо на всем протяжении да цепочки либо на финальную продукцию как сделали у нас у нас сделали очень криво я не вижу плюсов в этой истории в принципе вообще вижу большое количество минусов в том числе для нашей компании вы говорите ну вернее те кто говорят что это правильное решение говорят это коснется только те кто там продает внутри но дело в том, что, например, подсолнечник у нас только внутри продается, потому что у нас заградительная ставка 10%. А подсолнух для всех сельхозпроизводителей он очень важная культура. Короче, как говорят англичане, to make a long story short, то есть, говоря вкратце, да, это решение выгодно трейдерам, которых там 10-15 на рынке, и невыгодно фермерам, которых всем агропроизводителям, которых там 100 тысяч на рынке. Ну и накажите уже процесс, что сама идея. Ось такого вибіркового зниження в довгій перспективі для всіх нас це погана практика, тому що там сьогодні це рішення, яке там трейдерам вигідне. Завтра буде якесь інше рішення. У нас буде такий зоопарк цих ставок, і ми так. Правильні і точні рівні правила грі для всіх на ринку ніколи не побудуємо. Але ви згадали також про соняшник, і цього тижня є ініціатива обмежити або квотувати. Вони там ще не можуть визначитись, яким буде саме це рішення з експорту насіння соняшника і олійних далі продуктів. Правильно, якщо я не помиляюсь, не насіння, а іменно олії. Ага, саме олії, тому що насіння не дійшло, може буде наступне на насіння. Рішення. У нас і так 10% процентне. Ставка, она по сути делает невыгодным экспорт. То есть у нас и так практически нет экспорта. То есть а, все, все синяя лишается, лишается тут и далее. 98 процентов примерно. Ну, я могу там плюс-минус процент ошибаться, но почти все перерабатывается в Украине. Ну, але при тому з того, що переробляється, тільки там 7-8% та, залишається для українського ринку і споживається українським ринком. Тобто це не питання того, що лише частин лишається, а далі ми там велику частину імпортуємо. Ні, ми самі там споживаємо десь близько 400 тисяч тонн, якщо не помиляюсь. Але при тому багато експортуємо, але чому треба обмежувати експорт тоді, коли ринок внутрішній супернасичений? Яка була логіка за. этим решением то есть что вы на вырешить? в чем у проблема ну если вопрос что они хотят решить этим они хотят остановить рост цен да но это как бы помягче сказать это все равно что плыть против ветра <свят> вот в принципе нет ничего конечно хорошего для конечного потребителя в росте цен на продукцию растет сейчас все там и молоко и зерно и масло и так далее но это не украинский это мировой тренд то есть Украина настолько встроена в цепочку мировую что мировые цены они сейчас в принципе везде более-менее одинаковые да? да там финально еще налоги влияют но если мы говорим про э, сырье оно примерно стоит везде там если вы откинете налоги и логистику то в любой стране мира сырье примерно одинаково стоит поэтому э, все сырье пошло вверх из-за в первую очередь спроса Китая во всем мире Соответственно, финальные продукты тоже начали дорожать. Как с этим можно справиться? Есть два подхода. Есть государства типа Венесуэла, Россия, там, ну, наверняка еще такие страны. Они что делают? Они просто ограничивают стоимость продуктов, да, то есть масло не может стоить больше стальки. И дальше нам вообще все равно, как вы там что делаете. І... На що це впливає? Тобто от регулювання, ми просто у нас було нещодавно, ну, обговорення. Якраз на радіо ми говорили про регулювання тін, і експерт говорив про те, що регулювання тін призводить до просто того, що це невигідно стає продавати, і ну, з'являється так, що там зникають якісь позиції, чи просто їх складніше знайти. Все верно, вы говорите, я сейчас к этому вернусь. Просто вот первый вариант это там, условно говоря, российско-венесуэльский, да, второй вариант это европейско-американский. Как всегда, правильный вариант он сложный. Правильный вариант это давать субсидии бедным. Да? Ну, то есть, условно говоря, ну, средний класс и богатый класс, он, конечно, пострадает от роста цен, да? но, тем не менее, он iPhone купит на неделю позже, это ничего страшного абсолютно. Uh, наиболее затронуты это бедные слои вот эти бедные слои им необходимо платить uh, субсидии да? особенно вот в такие вот переходные uh, моменты да? uh, государства особенно сейчас когда на продукцию uh, украинского производства это там сталь uh, сельское хозяйство цены в мире высокие в принципе украина как страна неплохо зарабатывает поэтому вот условно говоря экстра заработок можно было пустить на uh, субсидии uh, бедным слоям населения. Но это сложный момент, это требует государственного там, работы какой-то. Легкий это просто взять и ограничить цены. Казалось бы, шикарно, почему нет, всего лишь продаете 7% в стране. Но к чему это приводит? И это даже в, не говоря о том, что Украина, в принципе, ну, демократическая страна, да? а в России, где все более, скажем так, выстроено по вертикали, даже там это приводит к тому, что. Все начинают придерживать продукцию, стараться, потому что на экспорт ты можешь продать по одной цене, а внутри ты должен продать в два раза дешевле. Понятно, что дураков, желающих продать внутри, становится все меньше и меньше. Дальше их надо уже заставлять. А как заставлять? Да? Административными методами начинаются проверки, там, прокуратура, милиция. То есть нужно уже заставлять продавать. А в долгосрочной перспективе это приводит к тому, что сельхозпроизводитель начинает переключаться на те товары, которые он может экспортировать, которые, например, вы на масло ввели пошлину, значит, мы будем сеять меньше семечки, больше кукурузы, потому что кукурузу я могу продать в Китай. То есть у меня раньше рентабельность была одинаковая на подсолнухе и на кукурузе, а теперь у меня на подсолнухе рентабельность ноль, а на кукурузе я зарабатываю. Зачем я буду сеять подсолнух? То есть в итоге это может вообще привести к тому, что Украина из игрока номер один в мире мы сейчас самый крупный экспортер подсолнечного масла, да? Вот, ну, в принципе, весь рынок России и Украины делят, там, остальные мелкие игроки подсолнечного масла. Мы превратимся, что мы отдадим просто вот эти позиции, там их займут те же аргентинцы, я не знаю, кто еще, там, французы, возможно, румыны. Ну, а вы все не только там продаете сельско-господарскую сельско продукцию, но, вы, я так понимаю, ее покупаете для молочного творенства. Як ви взагалі прогнозуєте ну, зміну там, зростання в протягом року? Тобто, от Як ви це для себе розраховуєте? Ну так, да, для животноводства ми закупаємо, наприклад, жмихі широта і Вот, зрозуміло, що на них теж ціна буде расти, соответственно, ми будемо тоже повішити ціни молоко. Тут не надо никого обманывать. Действительно, если на сырье изначально цена выросла, цена вырастет на все. Это коснется и молока, и масла, и круп, и так далее. Да? Но вручную эту лодку остановить невозможно. Вернее, возможно, но на короткое время. В длинной перспективе это приведет к очень большим проблемам. Поэтому здесь вот единственный правильный, я считаю, вариант – это помогать нуждающим слоям населения. Ну вот, а протягом року, там, в наступном году, как вы оцениваете зарастание, там, стали с этого попыта на световых рынках? Вы имеете в виду, какой будет рост цен или что? Ну да, то есть, чи, чи будет сберегаться, или, возможно, это такой там, эффект после долгого року низкой инфляции, там, низкого споживания и так далее, возможно. Ну, к сожалению, я не обрадую ну, потребителей, потому что то, что я вижу на рынке, да, мне кажется, этот тренд будет сберегаться. Есть такая вещь, как форварды, например. Да? То есть сейчас цена на кукурузу, к примеру, там 280 долларов за тонну. То есть, я сейчас имею кукурузу, тонну могу продать за 280, но я уже тонну следующего года могу продать по 220. А я напомню, что еще там чуть больше года назад она была 150, а 220, это значит, мне дают трейдеры. Же, они аккуратные, они стараются минимально по форварду давать. Это значит, что вряд ли она будет меньше 220. Ну и если опять же мы посмотрим на Китай, на К... в Китае сумасшедший темп роста, сум... просто сумасшедший. Вот. У них не было такой э, пандемии сильной, да, и понятно, что там они в прошлом году просели эффект низкой базы есть, но если я не ошибаюсь, у них рост там больше 10%. Но ну, вы представляете, на вторую экономику мира рост больше 10%. Америка сейчас полностью вакцинируется практически. Они сейчас тоже выйдут из кризиса. Какой там будет рост? Дальше будет Европа. То есть все развитые богатые страны, они потихоньку выходят и создают спрос. Поэтому то, что цены откатятся, это гарантировано. Но вопрос, когда? Вот то, что до конца года я предпосылок к этому не вижу. До много багато хто задається питанням, що ціни на яйца вони ростуть швидше, ніж по іншим категориям. Можливо, у вас есть пояснення чи просто розуміння того, почему саме там ця категорія, там інші категорії ростуть швидше, ніж в среднем? Ну, на скорость роста влияют, влияет, наверное, две вещи. Первое, субъективное, это желание собственника. Да? Вот. мы же знаем, что у нас яйцами не так, в принципе, много компаний-то занимается в Украине, такая олигополия у нас. Вот. А второе, ну, действительно, есть такое понимание, как конверсия. То есть, если мы говорим про молоко, вот вы спросили, то в молоке конверсия очень долгая. То есть, я закладываю корма, они у меня учитываются еще по той стоимости, да? Вот. А отпускаю молоко еще по кормам, которые я заложил год назад то с яйцами такого нет, то с яйцами у тебя, ты там покормил курицу, у тебя там, я не знаю, я не занимался этим бизнесом, но думаю, что 2-3 дня вот у тебя вся конверсия. То есть, если с молоком это год, То з яйцами – це три дні. Поэтому чим швидше конверсія, тим швидше теоретично рости ціна на продукт. Угу. Тут нас лишилось 5 хвилин. Я хочу задати, як завжди, на 5 хвилин, велике філософське питання, яке може займати день. А в нас є агросектор, який в цілому достатньо успішно розвивається. Але при тому час від часу э, лунають э, прохання про те, що його треба допомагати, підтримувати, щось з ним робити з боку держави. Держава, в якій дивний спосіб намагається це зробити. Шкодячи при тому часом і самому сектору, роботам, там його частинам і, і кінцевому споживачу в такій довгій перспективі своїми такими недостатньо стратегічно продуманими рішеннями. І от питання в тому, як. Треба, якщо взагалі треба підтримувати агросектор, і чи бачите ви тут ну таку конфліктну ситуацію між тим, хто вимагає підтримки і отримує, і тими, хто розвиває там компанію себе, ринок і намагається щось планувати, але все одно залежний від там конюктури, яка складається? Смотрите, это теж очень интересный вопрос. Він кстати, похож на вас просла і я ровно також отвечу. Є міжнародний досвід, а є як делаем ми. Вот. с точки зрения, как делаем мы, мы поддерживаем немножко хаотично. Вот. С точки зрения, с зрения международного опыта, вот, мы всегда говорим, Украина – великая аграрная страна. Она великая, потому что она большая. А не потому, что она эффективна с точки зрения аграрки. Если вы возьмете Францию, которая гораздо меньше, только видно коньячный экспорт Франции равен практически всему аграрному экспорту Украины. А по площади виноградники там будут в сотни раз меньше. То есть они именно развили, а ну, вино это как бы, знаете, такой венец, то есть из гектара больше уже невозможно практически зарабатывать. Да? То есть они развивают именно уже высокие технологии аграрки. Да? А мы пока перешли от базового к среднему уровню. Вот если мы говорим про то, что мы как страна хотим двигаться в высокие технологии, здесь без поддержки государства, к сожалению, не получится, потому что это гигантские проекты. То есть в свое время Советский Союз прокопал канал Каховский, который вот в Крым потом зашел, да, и с него сейчас э, идет основной полив. То есть э, сделать это отдельному фермеру, это невозможно, в принципе. Поэтому государство должно поощрять вот именно те вещи, которые супервысокотехнологичны в агропроизводстве. Не то, что он хочет продлить жизнь э, фермам. Да, это неэффективно. Нужно инвестировать, в первую очередь, там, в ворошение на юге Украины и в мелиорацию, наоборот, осушение на севере Украины. Это было сделано в советские, в советские времена, но, к сожалению, сейчас мы используем там, ну, 5, ну, максимум 10% того, что было сделано. Нам надо сейчас вложить огромные деньги для того, чтобы наладить эту инфраструктуру. Но э, мы слишком богатая страна, получается, потому что в советские времена, ну я думаю, такое с нуля строить там 10, 20, 30, 50 миллиардов долларов. Это гигантские деньги. А чтобы это заработало, нужно вложить там, наверное, миллиард-два. А мы сейчас не используем потенциал вот этих десятков миллиардов вложенных. Поэтому страна должна помочь именно, чтобы вот заработали вот эти огромные, гигантские инфраструктурные проекты, а вокруг них... Уже отдельные фермеры за свой счет должны строить такие вещи. А у мене ще питання. От зараз дуже багато лунає в інформаційному полі, там, стимульованим Міністерством реінтеграції окупованих, тимчасово окупованих територій. Ідея про створення поясу успішності навколо окупованих територій, і ну, говорять про те, що потрібно там, вкладатися в інфраструктуру, інвестувати в там, якісь зруйновані е, е, інфраструктурні обліка. От на ваш погляд, що є пріоритетом для, от, для вас, як для аграрного сектору, з точки зору пріоритетності, того, що потрібно зробити, для того, щоб там, ті потужності, які є в цьому регіоні, вони мали були більш конкурентні порівняння з іншими частинами України. Ну, взагалі, я б хотів, щоб этот поїзд був від Маріуполя до Ужгорода, звісно, це було б бы ідеально. Вот. А если говорить конкретно про, скажем так, вот эту вот территорию, которая сейчас, про которую ведется речь, здесь ничего нового. Я ровно то же самое скажу. То есть, тут нужно делать, как по-английски говорится, public-private partnership да? то есть вещи, которые большие гигантские инфраструктурные, должно сделать государство. Вот, к примеру, ну, для вас это такой вот инсайт. Вы первые, кто это услышит. Мы с Мариуполем. Мариуполь, как муниципальная власть, и мы, как Harvest компания реализуем совместный проект. Они сточные воды свои очищают и предоставляют нам по трубопроводу, а мы делаем с них полив. Такие проекты реализованы во всех странах, типа Испании, Италии. Это крайне успешно, но это один фермер никогда не потянет, потому что это ну, огромное количество денег. Но с точки зрения как бы, страны выиграют все. Во-первых, сейчас это сбрасывается в море, это не будет сбрасываться в море. Это будет дополнительно очищаться, это будет создавать дополнительный продукт для Украины в целом. Вот такого рода совместные проекты публично, государственные или публично-муниципальные, они создадут успех для страны в целом. А когда государство что-то само делает, или там фермер сам что-то делает, это может быть отдельно более-менее успешным, но это никогда не даст вот этого вот синергетического эффекта. Прекрасно, я думаю, що на цього треба завершувати, тому що це вийшло в такій натхненній ноті. А дякую, що були з нами. З нами в студії був Дмитро Скорняков, генеральний директор агрохолдингу Харвіст. З вами була Юлія Мінчева з Vox Ukraine. і Андрій Федотов, Центру економічної стратегії. Так, ціни будуть рости, але обрегулювати їх штучно просто не вирішить ситуацію. Тому читайте Vox, читайте центр економічної стратегії, слухайте нас і до побачення. Да, слухайте нас на громадському радіо кожну суботу, дев'ятнадцять. 000, а також на платформах Google Podcast і Apple Podcast. І що з економікою? Що з економікою на громадському радіо.